Здравствуйте, с вами Ханорик. Сегодняшнее видео об одной из проблем цифровой видеосъемки, а именно мерцании или флайкере. Данный дефект возникает из-за несовпадения частоты кадров с частотой переменного тока в сети, которая отображается мерцанием от ламп накаливания при съемках видео. Начну с главного, как это исправить. Далее расскажу подробно, каким способом в редакторе делать такие правки. Еще поговорим о способах не допустить такой брак. Ну и, наконец, как бонус, расскажу один из способов, как сделать видео из примера интересным и смотрибельным с помощью видеоэффектов. Поехали! Видеоролик в примере снят как репортаж в темное время суток на корпоративном мероприятии игры в пейнтбол, без использования видоискателя, отчасти поэтому не был просчитан возможный брак материала. Запись производилась с частотой 59,94 кадров в секунду в формате NTSC с кодеком H264 на экшн-камеру Sony HDR AS300. Здесь умышленно взяты фрагменты с самым сильным дефектом мерцания света, да и общее качество видео из-за слабого освещения оставляет желать лучшего. Такой видеоматериал однозначно мог бы пойти в брак, если бы не эксклюзивность и невозможность пересъемки. Думаю, такая ситуация не в новинку, и с ней сталкивались многие видеоблогеры. И что по факту? Есть рекомендации и видео в сети решения данной проблемы, но мой материал они не спасли, хотя и помогли найти способ удаления мерцания. Сделаю обобщение по устранению данного брака. Итак, решение. Здесь для удобства демонстрации и исправления видео я разбил на 4 части. Первая часть — исходник без обработки. Все, заведомо проигрыш. Часть 2. Рендеринг со смещением на один кадр. Одного дубля видео с 50% прозрачностью. В части 3 уже 2 дубликата видео. Первый дубликат смещен на один кадр с 66% прозрачности. Второй смещается на 2 кадра и 33% прозрачности. Ну и, наконец, четвертая часть. Здесь проблема устранена с помощью 3 дублей видео. Первый дубль — смещение на один кадр с прозрачностью 75%. Второй дубль — на 2 кадра прозрачностью 50%. И третий дубль, соответственно, сдвиг 3 кадра прозрачностью 25%. Мои поиски привели к спасению от мерцания видео, а именно последнее решение, так что нет ничего невозможного. Ну а теперь подробный рассказ уже для всех. Мой выбор – Cyberlink Power Director, но для работы подойдет любой известный редактор видео с аналогичными возможностями. Думаю, вы знаете, как делать видеомонтаж, так что мой рассказ о главном. Здесь стоит отметить, в качестве пробы имеет смысл поэкспериментировать с бракованными фрагментами перед начальной обработкой, чтобы понять, стоит ли терять время на неисправимый брак. В примерах я использовал исходные видеокадры. А вот окончательный вариант видеоматериала перед устранением мерцания должен быть исправлен, обработан и порезан в соответствии с вашими предпочтениями. Если нужны, включены переходы между фрагментами видео. То есть восстановление равномерного освещения – одна из последних операций перед рендерингом. Для этого выделяем нужную часть видео, копируем и вставляем в то же место на новой дорожке. Звук дублик должен быть отключен. Весь фрагмент дубля при использовании инструмента максимального увеличения тайминга дорожек сдвигаем на один кадр, а прозрачность видео дубля убираем на 50%. Следующий вариант подразумевает использование 2 дублей видео. В данном случае копипастом делаем 2 варианта друг под другом. Тем же способом сдвигаем первый дубль на один кадр, второй на 2 кадра. Первый дубль прозрачность 66%, второй 33%. Ну и последний вариант. Делаем по аналогии 3 дубля. Сдвиг первого на 1 кадр, второго на 2, третьего на 3. Прозрачности по дублям 75%, 50% и 25%. Как видим, есть 3 варианта решения. Пробуем по очереди и смотрим на результат. По факту любой из них может помочь, но в моем случае только третий. Экспериментируйте, нет пределов совершенства. Для рендеринга видео я выбрал следующие параметры. Кодек H265, частота кадров 59,94, дополнительный режим качества, битрейт выставил 16 тысяч кбпс. Для данного видео эти параметры оказались удачными. Единых для всех видеозаписей настроек не существует, пробуйте. Далее поговорим, как избежать эффекта мерцания.
Для этих целей в настройках видеокамеры перед съемкой, естественно, надо включать частоты, кратные частоте электросети места съемки. Актуально при искусственном освещении или подсветке лампами переменного тока. Дальнейшая информация не претендует на абсолютную точность, да и не ставит собой этой цели. Это просто информационная составляющая данного видео. Сделаю небольшую историческую справку общего характера. Для большинства стран Европы, Азии, Африки, Австралии электросеть – это 50 Гц. Для многих государств американского континента и некоторых стран в других точках мира – 60 Гц. Так сложилось, что среди систем вещания остались только две – NTSC и PAL. Выбор этих режимов есть в большинстве видеокамер, что упрощает настройки частоты кадров. Так вот, при создании этих стандартов телевизионного сигнала частота развертки привязывалась к частоте электросети в регионе. Поэтому система NTSC, созданная в США, привязана к 60 Гц. Соответственно, используется частота кадров 30, 60 или близкие к ним 59,94 кадров в секунду. Европейское вещание стандарт PAL. Он привязан к 50 Гц частоте электросети, для него характерны 25 и 50 кадров в секунду видео. При соблюдении этих условий возникновение мерцания при съемке с освещением или подсветкой лампами переменного тока, накаливание ртутными и тому подобное практически исключены. Ну и главное, проверяйте наличие или отсутствие мерцания перед съемкой. На дисплее видеокамеры это хорошо видно. В некоторых камерах есть функция подавления мерцания в процессе съемки. Иногда бывает полезно. Ну а теперь небольшой бонус. Обычно к редакторам прилагается некоторое количество пресетов разнообразных эффектов, либо скачивается с сайта программы. Чтобы спасти такой непрезентабельный ролик, я использовал два видеоэффекта старой кинохроники. Разве что прозрачность эффектов поставил 70%. Подошли очень хорошо. Далее смотрим исходный материал и окончательно обработанный релиз. Как говорится, разница налицо. Отказались. Все, заведомо проигрыш. Смертно. Заберу их всех. Отказались. Все, заведомо проигрыш. Смертно. Заберу их всех. С вами был Ханорик. Всего доброго. До новых встреч. Не болейте.